Там диск у него не доставал уже пилить арматуру. Не, вот он, блин, вот он. Вот он. Вот пилил. Перетых. Тоже он обвалилась, да? Нихуя вы сильные, блядь. Была, говорит, сила. Когда мамка срать носила. Прошли сутки, блядь, он все это дрочит, это дрочит. Смотри, как арматура держит, да, блядь? Сейчас отломится. Пусть посюда ёбнет, и все. Точно. Она ёбнет. Ох, вот она, блядь. Нахуй вот 3 штуки. Он ее хуй переломит, блядь, ее пилить надо. Ну так. Да? Ты не знаешь. Не знаю. Победили мы эту плиту, да? А мы резали там,